was a Sri Guru Bhagavata, we have been hearing from Grantharaj Bhagavata, the king of scriptures, appears on the 11th canto, describing the disappearance of the yellow planet. На милости Шри Гуру Гауранги мы слушаем Грантарад Шриман Бхагаватам 11-ю песню, описывающую дело ухода Шри Кришны и всей династии Ядава. И мы подошли к обсуждению, описанию беседы, которая состоялась между Кришной и Дарукой, его возничем. Дарука очень приближенный спутник Кришны и является его возничим, управляет его колесницей. In Bhakti-rasamrita-sindhu, Goswami Pad прославляет Даруку в Бхакти-расамрита-синдху. He said, Ангастам параннам утангаян гаянтам однажды Даруха обмахивал Кришну Чамарой. And it is the nature of bhakti that it is a vastu. Vastutaha swayam aswada. It is by nature swayam aswada, self-righteous. И по своей природе бхакти доставляет огромное удовольствие, то есть естественным образом оно и приносит огромное удовольствие. So when Даруха was absorbed in serving Krishna, finding him, he became overwhelmed in ecstasy. So angas aparamba utanga yatam. His body became overwhelmed with sacred vows and he was stunned. И Даруха, омахивая Кришну, стал испытывать такие сильные сакрита бхавы, что он едва держался на ногах, он замер на месте, он испытал стампу. But Premananda and Даруха Абхьянанда means that he did not welcome that joy, that Premananda was not welcome. Но Ананда совершенно его не обрадовала. Вот этот прилив удовольствия, который он испытал, от блаженства. Why? Because it was a great obstacle in his service to Sri. Потому что это ананда стала помехой в его сервисе Шри Кришне. So that is the nature of Shuddha Bhakti. Anyabhilashita Shuddha, Jnana Kamatmenanistam, Anukulyena Krishnana Shuddha Bhakti, Uttamat. It is completely devoid of any desire other than the desire to serve Krishna, please Krishna, to do that which is favorable to Krishna. So even though bhakti itself is full of joy, the devotee does not want the joy necessarily, which is the side effect of devotion, if it will interfere with his pleasing Krishna. Чистая бхакти, утама бхакти состоит, в чистом бхакти отсутствует полностью какие-либо посторонние желания, кроме желания угодить Кришне и сделать что-то благоприятное для Него. Несмотря на то, что бхакти само по себе преисполнена ананды, то преданный никак не приветствует эту ананду, если эта ананда мешает ему достойным образом служить Кришне. So you can bear this in mind, the state of the heart, the devotion of Даруха, when we hear this conversation. И помните вот это прославление Дарухи в ходе слушания Харикатхи о его беседе с Кришной. Now, we'll hear a description today of the submerging of Dwarka in the ocean. Сегодня мы услышим о том, как Дварака ушла под океан. Srila Jiva Goswami Pad has made the most precise analysis of Prakat and Aprakat Lila and their relationship in Sri Krishna Sandarbha. Шри Кришна Сандарбхи Джива Госвами Пад наилучшим образом скрупулезно описал взаимосвязь Пракат, Апракат Лил. So there he raises a very interesting point that in Grantharaj Srimad Bhagavatam, the king of scriptures, there's a discussion of the disappearance of the Dwarka and the associates of Krishna in Dwarka. But there's no discussion of
the disappearance of the Rajdhana, the associates of Rajdhana. И вот остается вопрос в следующем. Как так, что в Гранта-Рачна Бхагава, там есть такое подробное описание ухода Кришны, вот спутников Двараки и исчезновения самой Двараки, но почему не описывается исчезновение Браджа и Браджаваси в Абрахамиле? So where do we find this? Где найти вот это описание? He said, first of all, that Shukadeva Goswami, he wanted to protect the confidential mysteries in regard to his Ishtadev, Vrindavan Bihari Lal Krishna. И он, Шрила Госвами так поясняет, во-первых, Шрила Госвами всячески старается скрыть сокровенные тайны о своем Иштадеве, Вриндаванском Кришне. In accordance with Sri Krishna's own desire, Paroksha Vada Vishayaha Paroksha Mamacharya, that the sages, they describe the transcendental truth in indirect ways, and that indirect description is more pleasing. И Шукадева Госвами старается соответствовать предпочтениям самого Кришны, который предпочитает Парокшава. Кришна говорит, что мне нравится, когда мудрецы рассказывают о моих лилах и обо всем очень скрытым образом. So Shukadeva Goswami wanted to hide the divine nature of the Brajlila from the Bahimukhajan. И Шукадева Госвами хотел скрыть вот эту сокровенную истину о Брадж-лилах и от всех, кто с безразличием относится к Господу. And secondly, and the second point is you find in Krishna Sandarbha, but it's also more elaborately described in Śrīla Dīva Gosvāmī's Gopāla-cārita. И также эта идея озвучена в Кришна Сандарбе, но в более развернутом виде озвучена в Гопал-чампу Джива Госвами-пада. The reason in Srimad Bhagavatam, although in the Padma Purana, there is a clear description of Krishna's return to Braj, but you cannot find that clear description. There's no description of that, only some hint in Srimad Bhagavatam. And Shukadeva Goswami has deliberately done this to increase the anxiety of those who attach to the Braj Lila as they read in Bhagavatam. Oh, when will Krishna go home? When will we go home? Джива Госвами объясняет, что несмотря на то, что в Падма-Пуране есть описание того, как Кришна возвращается во Врач, это описание отсутствует в Шримад-Бхагаватам, там это открытым образом не сказано. И он объясняет, что Шукадева Госвами хотел усилить интенсивность чувств Бхаг, которые читают Шримад-Бхагаватам, будут думать, ну когда же он сейчас вернется, когда же он вернется, когда же он вернется, вот это создавать напряжение такое. Создать вот это напряженное чувство разлуки, чтобы усилить прему вайшнава. So the way that the perspective that on the lila, Braj and Dwarka lila, given by Shukadeva Goswami is very highly approved and very pleasing to Krishna. So Srila Jiva Goswami has literally begged, O Krishna, by your very nature, by your very spirit, you are full of compassion. So be kind to me and forgive me for revealing these mysteries. И так как Джива Госвами понимает, что поведение Шукадева Госвами полностью соответствует желанию Кришны, вот этому проявлению скрытости по отношению его Враджа Лил и Враджа Парикара. Поэтому сам Джива Госвами просит прощения у Кришны. Кришна, я извиняюсь за то, что я осмеливаюсь вот эту тему раскрыть сейчас в своих пояснениях. Who would have imagined that such a very beautiful Brajaras would be present in Vaidyanta and Vritti in the discussion of the disappearance of Dwarka? И кто может себе представить, что вот эти удивительные тайны приоткрываются в описании дел исчезновения Двараки? But Srila Jiva Goswami has revealed the inner heart of the Gaudiya Vaishnavas in regard to disappearance. Джива Госвами объявляет вот эти тайны и радует сердца Гауди Вайшнавы. He has also described that in the Vishnu Purana it is said that the whole of a Dwarka was not submerged in the ocean. Также Джива Госвами поясняет, что в Вишну Пуране сказано, что не вся Дварка оказалась под водой. First of all, when Krishna makes his prakatila in this world, then there is a mixture of the aprakrita vastu, transcendental substances, and the prapanchika.
Когда Кришна являет свой прокат лилы, то происходит накладывание апракрита, трансцендентных васту, на прапанчик, на то, что состоит из пяти грубых элементов. Говорится, что Вишвакарма построил двараку. Но это зодчий с райских планет, он не вечный парикар Господа. Также считается, что Кришна забрал ассамблею Сударма со сварги на землю Двараку. И как что-то со сварги может стать достойным украшением трансцендентной Двараки, которая превосходит сваргу в миллионы раз? So actually, in the apricot Dwarka, there's another assembly house which is part of the Nitya Swarupa Dwarka, which is superior to the Siddhartha Assembly. В апрокат Двараке существует подобный холм ассамблеи, который вечен и трансцендентен, и в 100 крат превосходит вот этот Сударма ассамблея. So in the Vishnu Purana, there is mentioned that when it is said that the ocean overflowed. Over Dwarka. That means it became like a moat all the way around Sri Krishna's palace and the palace of his immediate associates of the Yadavas, which are decorating around the outside of Krishna's palace. Поэтому Вишну Пуране говорится, что когда океан стал накрывать водами своими Двараку, то он создал как водяной ров вокруг дворца самого Кришны и дворцов его самых приближенных. And only the abodes of the of Bahimukha, of external personalities who were in the outskirts, in the suburbs of Dwarka, they were overtaken by the ocean. Были затоплены только резиденции, место жительства Бахермук, жителей Двараки, которые жили в окрестностях. And those persons had been sent to already to Hastinapur, and then their homes were destroyed by the ocean. И этих персонажей, этих участников лил уже отослали в Хастинапуру, и их дома, резиденции были разрушены водой, затоплены. But the inner core of transcendental Dwarka was still there. Но сердцевина трансцендентной Двараки оставалась в целости и сохранности. So these are some of the tantras in regard to. Это тантра, которым я хотел поделиться по поводу ухода Двараки. И праман этого – это Кришна Сандарва и Гопала Чампу Шрила Госвами Пада. Hare Krishna. Om Bhagavate Purana Purushottamaya Om Jai Parashara.
Гуляна, Дуно, Бясало, Ясиас, Камалятан, Вакаяма, Памунджара, Кхевати, Вишвутарна, Зарадитам, Лакшан, Лакшатам, Шинкушнамшан, Парнам, Джардам, Намамича. Ули Ясиатерания, Правартикохам, Парапурбови, Тасихаре, Паркамлан, Ванде, Ши, Чайтанья, Девасе, Ванде, Рамушни, Salvation.
Es bishma. Нешма. А да трон. Да пошен от трон. That is mixed drone basu. And that is mixed in bishma. That drone basu. One of the basus is named as drone. And he got sandwich. То есть вот пример того, как... Сандвич, мокш. Мокш. Сандвич, импостер. Сандвич, то есть вот эта история о том, как Ганга рожала детей, все это были васу, которых она убивала, а один васу присутствует в Бишме, дрона васу. И вот завершение лил, этот дрона васу, это личность Прагвит Парикар, он получает мокшу, освобождение. In the same way, the other way, not in the same way, other way, son Прагвит Парикар returns to their own places or their own lives as Arjun in Arjun. Indra is just mixing and while Arjun will disappear. That means main Arjun will go in Dwarka, then Indra will go, will return to his heaven. Другой пример, это Индра, присутствующий в Арджуне, к концу лил Арджуна возвращается в Нитя Лилы, как он Нитя Парикара. Индра, который мог участвовать в этих проявленных лилах, находясь внутри тела Арджуна, он возвращается обратно, соединяется с Индрой на Сварке. And sometimes somebody that can be much in the original Parka, Nitya Parka, and then he will experience the sweetness, all the sweetness, the sweetness of Shri Krishna, and he will experience of sweetness all this. А кто-то, кому-то удается остаться частью Нитья Парикара и до веки вечной продолжать вкушать сладость Кришны. As Drona and Thara, they are much in Nandavaba, and they will remain always much, and they will give up their own personality and then much in Drona. Индара могут, то есть они сливаются с Нандабабой, теряют свою как будто бы индивидуальность, просто навсегда остаются в вечном Нандабабе, вкушая сладость Кришну. So they will lose their identity and they will construct, they will be found always as a Nandabab. Они уже теряют свой индивидуальный абиман и становятся вечной составляющей Нандабабы. So their own personality, own identity is lost and they will be revealed in Nandabhava. То есть их индивидуальность теряется, и вот это происходит парикар саюджа. And in this dead parikar saюджа, they will in this day get the perfection of their sadhana. То есть вот это совершенство их садханы приводит к слиянию с этим парикаром, к настроению, к которому они так стремились. As the, now, as it was previously said by Shri Vrindavati Prabhu, that Dharma is not a normal person. Прямо Раджат Прабху уже пояснил, что Дарук — это необычная личность. He is the driver of the chariot of Shri Krishna. And he is also a great devotee of Shri Krishna in Nitya Parikara. Он Нитья Парикара, величайший преданный Кришны, который является его возничем. And Shri Rupa Goswami has given one instance that and it shows that while Dham is building on Shri Krishna and by being stuck, he sometimes forget. His hand is stopped. Then he criticizes himself that I don't know to serve Shri Krishna. And my hand is stopped and it is Shri Krishna is feeling hot, feeling
কৌশিক প্রভু সেবানন্দ বাদে সেই প্রেমানন্দের প্রতি ভক্তে মাত্রে ইফ সামটাইমস দ্য প্রেমানন্দ দ্য জয় অফ লাভ ইজ বিগিন হায়ার দেন সেবানন্দ দ্য জয় দেয়ার ইজ টু থিংস জয় অফ লাভ এন্ড জয় অফ সেবা সো সেবা জয় অফ সেবা ইজ গ্রেটার দেন জয় অফ И Рупа Госвамипада описывает вот этот случай, когда Дарука махивал Кришну Чамарой и стал млеть от радости, просто испытывая такое блаженство от любви Кришны. И его рука стала замирать. То есть он уже забывал, а махнул он Кришну или нет. Он стал порицать себя, говорит, какой я негодный слуга, вместо того, чтобы помахивать Кришну, которому жарко, я тут испытываю личное состояние такой радости и удовольствия. То есть тут есть две вещи, Премананда и Севананда. Seva, then Bhakti does not like to have those prayers. Uncontrolled reactions. То есть, когда вот это удовольствие, блаженство от премы зашкаливает и создаются вот эти непроизвольные сатвика бхавы в теле преданного, в оба состояния. И если они становятся помехой непосредственно к совершению севы, то преданный отвергает это состояние радости, потому что он чувствует, что это мешает ему служить Кришне. Если когда Кришна возвращается домой из пастбища,
и Радика, любуясь ему из-за кустиков, где-то она начинает терять сознание, она впадает в самбу, то Шаки начинает теребить ее, пытаясь привести ее в чувство, говорит, Радика, сейчас не время впадать вот в эту мучу, состояние такое бессознание, потому что сейчас время служить Кришне, предлагая красоту твоих глаз, твоего лица, и это время созерцать его сладость. Поэтому Севананда превосходит Премананду. И дорога истинной Севака Кришны наконец-то разыскал его. Ранил Кришну своей стрелой, стрела попала в стопу, и Кришна сидит, отдыхая под этим деревом Ашвата, облокотившись на него. Кришна сказал, дорога, возвращайся в Дварку. Without life, they
they are religious who are light on the earth. И нашли тела своих родственников. And seeing it, they started to run down, just hit their head, and they was just weeping and lamenting. И увидев, увидев это, все стали бить себя просто по головам, кричать, плакать, вопить. Гранданна, that means they were hitting their hands, their faces. Силой били себя по лицам, по голове, испытывая неописуемую боль. Девяти родичего. Vasudeva Tathasutam, Ramakrishna Vakashanta, Shokarta Vijayasmutin. And then Devaki and Rohini, Vasudeva, all these three, Tathasutam, Krishna Rama, Apashanta, they saw that Ramakrishna is not being seen. And they had to disappear. Shokar, be very much sorry, Vijayasmriti, they also fall down. И Рахини, Васудева, Деваки, они смогли нигде найти Баларама и Кришну, поняли, что их нет, и просто упали в обморок. So, first of all, these three, Деваки, Рахини and Васудева, they not seeing their son, sons Shri Ram and Krishna, then show up the Vijayasmriti. First of all, they became faint and pranashti Vijayasmriti. They left their lives. They gave up their lives. Богиня Васудева Деваки, не найдя своих сыновей, Кришну и Раму, просто упали в обморок и ушли из жизни. And here, in Devaki Vasudeva, the Prishni Sutta, they are just getting salvation. Prishni Sutta получили освобождение. But when the original Devaki Vasudeva, they are always in Dwaraki. Нитя Devaki Vasudeva, они всегда живут в Двараке. Krishna and Sutpa, those were what type of liberation? They will get the Parshad Swarupa in Vaikuntha or Dwaraka. Они получат Parshad. Just Parshad. Они получат Parshad Swarupa, то есть человечных, тоже спутников Господа. Parshad Swarupa. In Mahashasvarupa in Dwaraka. Dwaraka. То есть они тоже получат свои индивидуальные сварупы в Двараке. Кришни Сутапа, которые были в Васудеве и Деваке во время Абхатарлилы. Because serving Shri Krishna, then having the erotic relationship with Shri Krishna, and he is doing devotion, erotic devotion of Shri Krishna. But if he is performing that devotion with Vidhi Marga, then he will not get the Gopi Swarupa. It is described. То есть Шастри говорит, что если кто-то культивирует свои чувства в Мадхури Расе по отношению к Кришне в романтической любви, но совершает свою садхану в Вайди Бхакти, то он не получит Гопи Сварупу. That means the meaning of this is Ridhinsa Sushupagami. If a person, a devotee, is wanting that desire, that
Если кто-то хочет находиться в любовных отношениях со Шри Кришной непосредственно. То есть хотят сам Бога, то есть непосредственного интимного общения со Шри Кришной. His process of bhakti is not according to the principle. Но процесс бхакти этого человека не соответствует брач бхакти. Then he gets the three positions. То у него Nashi Pani Yakure. He will be Nashi. He will be the queen in Pur. And there is Krishna Chakrati is describing that he will get three positions. Three positions there is atmosphere there. Есть три варианта того, что, чего достигнет такой преданный. Описывает Шрила Вишванатха Чакраварти Такур. Если его бхакти полностью видхи марг, основана на правилах предписания, so he will, then he will go on the outer circuit of Golok, and that is where Shri Nanda Baba and other Vrijvasi went and they saw Shri Krishna with their opponents and sat by Shruti and so on. То тогда этот человек отправится на внешнюю оболочку, внешнюю сферу в Голоке, там, где царит Айшвария. Это то, куда Кришна взял Браджабаси и вил им там всю Айшварию, где веды молятся ему, где царит вот это великолепие. Такой человек не попадет в Двараку, если это чистая, стопроцентная Вайди Бхакти. Because he is loving Vrindavan Krishna, not the Vasudeva Krishna. Потому что он любит Враджендранандану Кришну, не Васудева Кришну, не Дваркадеша. He want to get the mixing, get the meeting with Vrindavan Krishna. But he is adopting the process, the way of То есть такой человек, он стремится к личным интимным отношениям со Шри Кришной, но применяет садхану Вайди Бхакти. So he has never desired, master Krishna. So he will not go to Dwarka. Then, because he is loving Shri Nandanandan Krishna. So he will go to Goloka, not to Dwarka. То есть такой человек не отправится в Двараку, потому что у него нет никакой заинтересованности в Дваркадеше Кришне. Он пойдет на Голоку. So neither he will go to Dwarka, neither he can get his birth in Vrij. Because his sadhana is quite different. То есть по Враджи? He is working, he is loving Vrijendranandan Krishna, but not according to the way of Vrijvasi. So he will not get his position in Vrij. Neither he will get the position in Dwarka. Because he has never loved Vasudeva Krishna. Then where he will go? Neither he can go to Bridge, and neither he can go to Dwarka, then where he will go? Такой человек, он не может попасть во Врадж, потому что его любовь не соответствует, его отношение к Кришне не соответствует отношению Враджаваси. Он не может попасть в Двараку, потому что Дваркадеш, Васудева Кришна, не является его Иштадевом. То куда ему остается деваться? So then, Нейшитам Я Куре, Куре Мисе, Ин Колу, the outer circle of Golok, which is full of opponents, he will go there. Он отправится в то духовное измерение, в
вот эту внешнюю оболочку в Галоке, где правит Айшвария. Да, а дальше, номер 2, да, second position. So, one position is, you will get his place in the outer circle of Golok. Chatushkong, the square circle of Golok, and that is full of opulences. And you will get Shinnanananda in that opulence abode. То есть вот этот первый сценарий, что он попадет во внешнюю оболочку Галоки, которая является формой квадрата, и там обретет Шринанда Нандана, но в Айшварии. The second question is, he is loving Шринанда. Второй сценарий. And he is also doing, he has adopted the way or the procedure with Ananyas, Ananyas, and Vidhi, and Yoga. And he is adopting that Yoga and Ananyas, Ananyas, that is not the way of Vrijvasika. So, leaving the way of Vrijvasika, he is also mixing the both things. Then, he will get the power of Shri Satyabhama. Because Satyabhama is the incarnation of Shri Radharani. So, Satyabhama is the incarnation of Shri Radharani. So, because he is loving in Radharani, he wants to be in Radharani Patra. But his practice or his service is full of opulences. Then the incarnation of Narayana is Satyabhama, so he will get his position in Dwarika as a maid servant of Satyabhama. И второй вариант, что если там примешивает практики бхакти, там йогу всякую, там амганьяс и так далее, то есть то, что не соответствует Рагануга бхакти, то еще вариант, что он окажется как фрейлина и Сатьябама, потому что Сатьябама — это инкарнация Радхики, то станет прислужницей Сатьябама и будет служить Кришне уже в Двараке, но в таком более формальном, формальной форме, Айшварии. The difference is this, that if a person is directly being a heroine of Sri Krishna and he is adopting the Vidhima, then he will go to Golok Dham. If he is serving in the subordination of Sri Radharan, but adopting the way of Vidhima, then he will get his place in Dwarka. That is the second. Нет, то есть сейчас я поясню, я неправильно перевела последнюю часть. То есть первый вариант, если он мечтает, если Бхакта хочет стать Найкой, непосредственно героиней Шри Кришны, но следует Двайти Маргу, то окажется вот в этой внешней оболочке в Галоке, где царит Айшвария. А если Бхакта тоже в Мадуре, но хочет служить под руководством Радарани, то есть принимает авторитет Радарани, не жаждет непосредственного интимного контакта, но все равно следует Вайди Бхакти, то окажется, прислужит, станет, получит форму служанки Сатьябамы в Двараке. И третий вариант возможен. Let me also love Shri Krishna in the same way. Ashrahan is loving Shri Krishna. Then he will merge, but he has also adopted the way of Vidhima. Then he will merge into Satyabhama in Dwarka. Человек бхакта совершает свояхара упасана, то есть отождествляя себя, допустим, с Радарани, считая, что я как Радарани люблю Кришну, и следует, то есть
пути, как самопоклонение, исследует пути Вайдимарга, то тогда он сольется с телом, получит союзник прямо с телом Сатьябамы Двараки. And the fourth position is, if a person is loving Shri Krishna, having the Ragangama and adopting the way of Brijvasi, then he will get his position as a manjari in Shri Vrindavan village. Но тот, кто следует практике рага, много бхакти и принимает авторитет, то есть анугати, гопи, браджабаси, то сможет получить свою сварупу, облик манджари во врача. So let me again describe the four things. Я снова повторю. There are four places where a рагсадхана will get his place. Четыре места назначения, куда вот такая романтическая садхана приведет. If a person is loving Shri Krishna as a heroine and adopting the way of Vidhima, then he will get the position in the outer circle of Golok. То есть, если кто-то хочет стать наякой, героиней Кришны непосредственно и совершает практику вайди-бхакти, то сможет оказаться на внешней оболочке Галоки и там в облике Деви служить Шри Кришне. Going to like to be that I should marry.
his process is ever the Brijbila. That attitude of a Brijbasi, he is adopting the attitude of Brijbasi. Then he will march into Shranari and with marching to Shranari, he will get the interaction with Shri Krishna. Еще один вариант Сварамара Упасаны, когда Бхакта, он в своей практике отождествляет себя, например, с Радарани, то есть он испытывает романтическую любовь к Кришне, но отождествляет себя с Радарани, то есть накладывает себя на Радарани или Радарани на себя, и в медитации считает себя Радарани. Но если он следует полностью настроению Браджабаси, то он может просто получить саюджа в теле Радарани. Это, ничего хорошего в этом совершенно нет, потому что это плачевно, что становишься объектом поклонения вместо того, чтобы поклоняться. То есть для разумного вайшнава это ужасающая идея. Это самый худший вариант. То есть из всех вариантов это наименее приемлемый и желательный. Nobody can merge into Shri Krishna. And he can disappear into Shri Krishna. But merging is not possible. And at that time, neither he can get the service of Shri Krishna. And neither he can get the relishment. The relishment is and joy is in service. And if a person is being mixed into Krishna or mixed in Shri Radharani, then he is only disappeared. He will not get the joy of a bhakti. So, what is the difference? That is right. And it is said that very fine question. So, it is described in Shastra that то есть вот интересный вопрос, а какая разница между этим вариантом и Саюджи? И Махарадж говорит, замечательный вопрос. Считается, что Брахман Саюджи лучше, чем Кришна Саюджи, потому что слиться с Кришной это просто уже это самое жуткое, что может случиться. Вместо того, чтобы иметь возможность служить ему и вкушать радость посредством севы, просто слиться с ним. Вот это какой-то ужас. So, in Marzin, Brahma Sayyidji, the Brahma Sayyidji is not so bad because there is possibility that sometimes a person who has gotten the Sayyidji Brahma, he can come out of that position. Mukta, Vivya, Nandrata, Bhakanta, Bhajanti. Sometimes a Mukta, God, mukta person can come out of Brahmastra Jyoti as the 10 children of Dwarkavasi Brahman. They went to Bhumapurusha and then they came out and they was involved in Bhagavad Bhakti. So there is possibility in Brahmastra that a person can be get released from Guru Sahaja. And again he can do the Bhagavad Bhakti. But if a person is merged in Shri Krishna or in Shri Radharani, that is the complete jail. And he will not be released. That is the lifelong jail. And he will not be released from that. He will not come out of that. And like that day, he will be always away from the bhakti soka. То есть, опять-таки подчеркивается, Брахман Саюджи это гораздо лучше, то есть слияние с безличностным Брахманом это гораздо более лучший вариант, чем слияние Саюджи в теле Кришны или Радарани, потому что слияние в теле Радарани или Кришны это уже пожизненное заключение тюрьма, то есть вечное, уже оттуда не выбраться Дживи. А есть примеры того, что еще есть возможность выбраться из безличного Саюджи, как это случилось с 10 детьми Брахмана из Двараки.
То есть есть пример того, как Джива может вернуться обратно из этого сияния Брахмана, восстановить индивидуальность и снова заняться бхакти Господу. А те, кто слился в союзе, получил с Кришной Радарани, горе им, потому что никак, бхакти сук уже никогда им не познать. Следовать Рагатмик Бхак, то есть следовать Рагатмик Бхакти
И тогда можно получить форму или копию Бабраджи, или в лучшем случае Маджири Сварупу, форму служанки Шаматира Нарайи. But in this process, if there is alignment or the mixture of Vidhima, then he will get his position as a maid servant of Shri Satya. Если человек при этом, принимая прибежище у Радарани, все равно практикует Вайдимар, Вайдибхакти, то он получит положение служанки Сатья Бабы в Двараке. So due to process, he will get four positions. One position is, the process is, Sadhana Bhakti is Vidhima, fully Vidhima. Then he will go to Goloka. He has Swayam Grahapasana, then he will merge into Shri Satyabhama. If he is getting the subordination, then he will get the his position among the maid servants of Shri Satyabhama. But if his sadhana bhakti is according to the Vrijavasi, then in a pure Raghunatha Mark, then he will get his position either as a gopi or as a mantra. Настроение и садхана, которую совершает преданный, когда это желание быть наикой со Шри Кришной и используется вайдимар, то человек отправится на Голоку, на внешнее проявление Голоки. Если присутствует Свайандра Упасана, то сулит ему тоже в зависимости от Рагануга или Вайди Бхакти слияние с Сатьябамой или с Радарани. Поэтому важный фактор проявления субординации по отношению к Шримати Радарани и применение исследования Рагануга Бхакти, настроение в Браджабасе, и тогда человек может попасть во врач и получить сварупу или гопи, или манджири. Two positions. One position is Golok and other position is in Dwaraka. То есть можно отправиться на Голоку или Двараку. Golok is the outer circle of Golok. Когда это Вайди Бхакти, то есть это внешнее проявление Голоки, идет речь, где присутствует Айшвари. Это понятно, все вот эти варианты? Am I clear? Yes. Let me come on, yes. Приближенной частью семьи.
they are jiva. They are not nitya parakam. Because in Paramatma Sundara Shri Goswami has described that there are two types of jiva. One is nitya siddha and other is nitya baddha. That is actually they are not baddha. That means they can be affected by bhakti, but the decision is never affected by bhakti. But a person like me, that is that can be affected by bhakti. So I am not with Siddhiji, I am a normal jiva. So there is Nityasid Maya Padde and Maya, Nityasid and Nitya Mukta. Nitya Mukta and Nitya Bhakti. I am the Nitya Bhakti. Nitya Bhakti, though I was not as an intellectual, was bounded by my head. But I have the potential to be bounded by my head. So that is another thing. So it is fine. So Drona and Dhara, both was not the Nitya Siddhi chain. Neither they was the denom of Sri Nandeshwar. There was a jeep and doing sadhana, and that sadhana is also some like samhat, swayam grahu asana. So they merged into that position of Urdhva Nandeshwar. And then when Sri Nandeshwar is disappearing, that means going from one place to other place, and their eyes is twinkling, then those Drona and Dhara will come out and they will be take incarnation, take their birth as a friend of Sri Nandeshwar, and they get сама садхана была Свайамбру Упасана, медитировали на то, что они родители Кришны, то они присутствовали в телах во время аватарха, прихода Господа, они были в телах Нанды и Шоды, а когда Брадибаси пересекали Ямуну, они закрыли глаза в этот момент, уходя в Абракатвилы, они вышли и получили свои отдельные сварупы, как близкие друзья Нанды и Шоды. So here, Девки, Яшуда и Баскет, became free and then pranks you. They left their life. That means not the original Devi Devi Rohini and Baste, but the Krishni and Sutpa and other way judge was separated from the Devi Purpa. That means Jeev Koki is separated from the Ishwar Koki. Devi Basde is Ishwar Koki, original Devi Basde. And Krishna and Sutta, they are the Jeev Koki. So Jeev Koki is now separated, and then by sadhana, they will get to either a Yeah.
женщины, оставшиеся вдовами, вдовевшие, они обнимали тела своих погибших супругов и тоже вошли в погребальный костер за ними. Of Swarupa Koti. Swarupa Koti. Another Antaras is
в Акоте. Да. Все плоти Пасварупа, Коти или Ишвара Коти, это синоним. Да. Джим Коти Пайна is also for two types. One is Mithisadhan and other is promoted from this earth by Bhajan. They are taking the Pashat Swaroop and they are going to Shidhanika in Sanitaya. Есть, то есть категория джив, они делятся на две. Те, кто нитья мукта, вечно освобожденные дживы. А есть нитья вада, которые могут стать садана-ситха, то есть достичь совершенства, совершая садану, падать на земле, возвыситься. И вот это. Есть, остаются вопросы по этому поводу, какое-то непонимание. Те, кто как Лакшми, как Наха Баба, как Радарани, то есть божественные. Рам Паттишчатан Деха Убхуяттин Абшан. And this Бедмистер Штейт, and Бедмистер Фрузей. That Шри Бадрак has just sit in the transposition. And transposition Balabas disappear. The original Balabas is disappear. And in Balaram, at the time of incarnation, there is Shri Rudra, there is Shesh, is also there. That Shesh is just like the dead body. Hare Krishna. But that was the a senseless body was there. And Ram Krishna Deham Kubiya, the wives of Shri Balara, they just embraced the unconscious body of Shri Balara and Agni Mahasaya, and they entered into the fight. Вот когда Баларама сел в позу йога и ушел тут же, то, что осталось, это внешний облик Баларама, вот это так как Баларама присутствовала во время проявленных дел и Рудра, и Шеш, то Шеш как раз играл роль вот этого оставшегося тела, и которые нашли жены Баларама, они обхватили его, и когда положили в погребальный костер, они вошли вместе в этот огонь с ним, совершили ритуал сати. Now the question is, there is that how their body is formed, because there is no difference between day and day in Bhavaswaroop. So what is that body? То есть непонятно, если мы знаем, нет разницы между Господом и его телом, то есть Баларам, нет разницы между Баларамом и его телом, что это тогда за тело, которое нашли? The answer is that that body is the form of Shesh, because Shesh also has two forms. Shesh is sometimes Jeev in Namahakatam. Shri Guru Goswami has described that Shesh is of two types. Sometimes Jeev can be Shesh and sometimes Jeev is not Shesh. Jeev is the soul. То есть в Лагу Бхагаватамрите Рупа Госвами объясняет, что Шеша может быть джива иногда. То есть джива может занимать положение Шеша, а иногда это проявление, то есть это не джива, то есть есть две категории Шеша. Находился
во время Ил, и когда Баларам ушел, вот это тело, остающееся позади, это был Джива Шеш, его сожгли. Their wives also have the same
То есть там тоже получается, когда Прадюмна ушел, то тело оставалось это джива против Камадева. Его жены обнимали его. Кришна Бхакти Шатагни. Wife of Shri Krishna is also entered into the Agni. Because Krishna is disagreed and the body of Krishna is not found. Так как никто не мог найти тело Кришны, то... So seeing that Krishna is banished, Shri Krishna has disappeared. The other Patni Sadhana Siddha, or other Krishna Patni, other whoever maybe of Jeev Koti, they also enter. It's fire. Yes. No, they get yoga Agni or any logic Agni. Even having Agni, what do I should do? So sometimes there is Anugaman, sometimes there is demolishing and living one's body. То есть, женщины, вдовы Кришны, они поняли, что они вдовы, так как они старуха всем сообщил, что Кришна уходит, никто тело его найти не мог, поэтому они тоже или самосожжением уходили, или входили в какой-то костер, потому что они не хотели продолжать жить так. That Agni is Griyani. Which fire? That means that is Griyani. Griyani is the Agni, which is worshipped every day. And where the home is being performed every day. Есть такой в каждом доме, в домах вечный огонь, каждый день, где проводятся яги. And this is the Griyani is always in home. Доме всегда есть вечный огонь. And between the couple who will go earlier, his funeral will be performed by that Griyani. If the husband is gone previously, then the fire, the Griyani, the funeral of a husband will be performed by that Griyani. If wife is gone previously, then the funeral of a wife will be performed by that Griyani. And the person who will go later, his funeral will be performed by Adi Agni. That means one fire is also being emits, and then his funeral will be performed. Вечный огонь, с которым проводят каждый день яги. Первым,
вот этот огонь используют как погребальный костер для первого умершего, а уже потом, когда второй умирает, уже проводится специальный ритуал зажжения огня нового, то есть берется два пучок травы в правую руку, он зажигается, потом пучок в левую руку, пучок из левой руки зажигается от правого, потом откладывается, потом из правой руки перекладывается зажженный в левую, берется свежий пучок, поджигается от этого, опять тот откладывается, этот переходит в другую руку, три раза так зажигается, и после этого уже вот этот огонь используется для второго умершего. И вот эти жены Кришны, они вошли, вот использовали вот это Гриха Агни, огонь, который всегда был во дворцах, и ушли тоже вслед за Кришной. Yeah.
Джавадашанпад говорит, что удачливые души, они продолжают видеть сияние этой двараки там, на этом месте по сей день. Некоторые видят, а по сей день некоторые люди видят сияние. Nityam Sanyatasattva Bhagavan has shown up because Bhagavan is residing there every day. Pashta Bhagavan Chidratam. Smritva Ashesh Ashokhavan Saramangal Mandalam. Smriti Ashesh. If a person will remember Shri Krishna, his whole Ashokha will be renewed. Тот, кто памятует о Кришне, избавится от всего неблагодарного. Sarvamanga Mangala, Shri Krishna is Sarvamanga Mangala, is the welfare of everybody. Yeah, Sarvamanga Mangala, the самый благодарный. Sri Bhagavadana, Atai, Hati Shishanta, Dhananjaya, and whichever rest in Sri Bhagavadana, if a old person is a person and the infants Arjun took him. And in the Pustam Samavishya, the Jatatran Dharmishya, he returned to Indaprastha and there Sri Bajjana, the king of Indaprastha. Say again? Bajjana. Arjun took them and Bajjana became the king. Арджуна забрал всех детей, всех, кто остался после ухода Ядава в Индрапрасту, и Баджанат стал правителем. Правда Кришна. Нет, правда. Шутпасту Баджанат Арджунате Катама Куам Баджанат Куа Чемусаве Мэри Мама. И Шичутами сей, о Арджун, о Паричат, your grandfather, Yudhishthira, listening the descendants of Shri Krishna, he also left Hastinapur and he made you the king of the Hastinapur. И Шукадева Госвами сказал, твой дедушка Юдиштхира узнал об уходе Кришны, он покинул Хастинапуру, назначив тебя следующим правителем. And he was prompt in тебя короновали правителем Хастинапуры. And they Jayu Sagra, Jambu Sagra Mahatam, and they started their journey that will not be finished and that not to return again. И Юдхиштхира Махарадж и Пандавы отправились в путешествие, из которого они не вернутся. Это Дева-Девасио, Вишну Кармаджанмачо, Киртиян Чудия Маттеса Апельмунчите, who will recite this pastime of Shri Krishna, he will get rid from all sins. Тот, кто будет слушать эту лилу о уходе Шри Кришны, избавится от всех грехов. Иттам Харе Бхагаватро Вучара Ар Вирьян Баланчи Ар Шантамами in this day, who will recite these pastimes of Shri Krishna? That means the pastimes Balachandra, Avatar Vijnani, the pastimes of Shri Krishna, Balachandra Ramachandra Shantamani, and his Balachandra. И Бхала Чаритры, и Катха его детский, все это преисполнено радостью. Recite, he will get Salvation.
слушать, размышлять и пересказывать лилы Кришны, некоторые из которых описаны тут, а некоторые описаны в других священных писаниях, такой человек получит освобождение. Таким образом, Кришна явил вот эту лилу своего ухода, но он на самом деле вечный и всегда вкушает сладость своих лил. Perfect.
liberation.